Так, разводим дрожжи теплой водой 25 грамм. Заливаем воду дрожжи и вот так рукой их сразу разминаем. Дрожжи оставляем на 5 минут только, чтобы подошли. И делаем замес. и подсолнечного масла где-то вот две столовые ложки тесто получается вот такое оно должно немножко липнуть вот так к руке и как замес как на пироги но только помягче. вот отрываем кусочек теста делаем шарик вот такой колобок. И ставим на муку. Накрываем чистым полотенцем и оставляем на минут 5.